Доброе утро, Стоп Гейм! В эфире Инфакт. Авторы Helldivers 2 недавно увеличили вместимость серверов с 450 до 700 тысяч игроков в надежде, что это поможет снизить количество очередей перед тем, как геймерам можно будет начать нести демократию. И это действительно помогло. Как рассказал глава студии Arrowhead, серверы прекрасно справились с нагрузкой в эти выходные. А это значит, что теперь команда может сосредоточиться на улучшении Helldivers 2 и разработке насыщенных апдейтов. Так что, если ждали, когда там все починят, уже можно. Что не инсайт от Шрайера, так обязательно про увольнение, и этот, к сожалению, не стал исключением. Судя по источникам журналиста, сотрудникам студии Supermassive Games сообщили о скором сокращении штата почти на треть. На рынок труда планируют отправить примерно 90 специалистов из 300. В официальном анонсе студии говорится о том, что ей предстоит расстаться с некоторыми коллегами в рамках реорганизации и сосредоточиться на своих сильных сторонах. Сейчас компании работают над триквелом Little Nightmares, который должен появиться в этом году. Компания Gameless показала трейлер грядущей Gold of Skulls, сделанный командой из России. Это коллекционная карточная PvP-игра с матчами 3 на 3 или 6 на 6. Основной фишкой игры станет прокачка героев, причем не только по уровню, но и по статам. У каждого героя есть по 2 способности и слот под артефакты и оружие, которое существенно может изменить тактику вашего боя. Помимо этого есть способность призывать строения, которые также имеют свою обилку, а еще исполняют роль щита, который не дает атаковать героя через себя. Однако строение можно попытаться обойти, если вслепую атаковать заклинанием. В общем, механик довольно много. Сегодня открывается альфа-тестирование проекта, участники которого получат внутриигровые предметы, специальную рубашку для карт и легендарный лутбокс. А все карты, которые вы соберете во время теста, позже перенесут в релизную версию игры. Чтобы принять участие, нужно просто перейти по ссылке в описании и зарегистрироваться. В разделе ответов на часто задаваемые вопросы на странице Rise of the Ronin в PlayStation Store обнаружилась интересная деталь. Оказывается, самурайское приключение от Team Ninja можно будет пройти в кооперативе. Во всяком случае, так написано про сюжетные задания, но, возможно, в открытом мире кооп на 4 будет недоступен. При этом PvP сражений в игре не будет, а можно ли взять к себе в отряд NPC, если там уже находятся настоящие люди, неизвестно. Релизница Rise of the Ronin на PlayStation 5 почти через месяц. 22 марта. Директор студии Larian по издательским делам Майкл Даус запостил серию твитов по поводу появления официальной поддержки модификаций в Baldur's Gate 3. По его словам, студия старается максимально прислушиваться к фанатам игры и сотрудничать с ними, однако сломанные моды и новые баги спровоцировали некоторых людей на угрозы и оскорбления в адрес разработчиков. Несмотря на то, что 99% сообщества Балдуры прекрасны и великолепны, есть и исключения, которые как раз и занимаются подобными оскорблениями. Их-то Майкл и попросил прекратить. Количество игроков в третьей Балдуре довольно быстро выросло с 2 миллионов до 10 миллионов геймеров, и вполне нормально, что чтобы собрать фидбэк для апдейтов от всех, нужно больше времени. Нет смысла злиться на авторов модов, поддержку игры, других игроков или самих разработчиков. И им очень не хотелось бы прекращать работать с фанатами из-за таких вот неприятных исключений и отдаляться от огромной преданной аудитории. Кстати, сам Майкл довольно веселый парень. На вопрос одного из комментаторов, о какой игре идет речь, он ответил просто и понятно. Final Fantasy VI. Я уже даже не могу придумать, как начинать новости про Switch 2, которую Nintendo так и не анонсировала, но которая уже практически точно скоро появится. На этот раз слухами поделилось японское издание Nikkei, рассказав, что преемница оригинального Switch'а появится в продаже в марте 25-го. Но срок может немного двигаться в зависимости от скорости изготовления консолей и разработки стартовых эксклюзивов. В Nintendo, по словам издания, решили выпустить побольше консолей, чтобы избежать дефицита на старте и учесть проблемы конкурентов. Короче, ждем уже хоть каких-то официальных новостей. Издательство Nacon и студия Simteract анонсировали симулятор таксиста. Играть предстоит за простого водителя желтой машины в солнечной Барселоне. Часть города перенесли в игру в масштабе 1:1, и общая протяженность дорог составляет 460 километров. Клиенты будут разные, кто-то будет просить гнать, забив на правила, а кто-то, наоборот, будет следить за тем, насколько аккуратно вы водите. Разнообразие машин тоже ожидается. Будут с ручной и автоматической коробкой передач, с электродвигателем или с ДБС. При этом автопарк нужно будет обслуживать, мыть, заправлять и так далее. Поднять свой доход можно будет, нанимая сторонних водителей. Чтобы стать бизнесменом, который таксует просто для души.
Хотя и выглядит все это как-то странно, если игра получится годной, то это вполне себе аналог Euro Truck Simulator 2 для тех, кто любит легковушки. Узнаем уже очень скоро, выход запланирован 7 марта только на ПК с переводом на русский язык. Нобуо Уэмацу написал немало легендарных саундтреков для JRPG, даже те самые фанфары из Final Fantasy — это его рук дело. Однако сейчас ему уже 64 года, и в недавнем интервью композитор рассказал, что несмотря на то, что он все еще пишет главные темы для игр, целый саундтрек для большого проекта он уже вряд ли сделает. Вот цитата. «Для такого нужно работать на полную катушку в течение 2-3 лет. Мне кажется, у меня уже нет на это ни физических, ни душевных сил. Оставшееся время я лучше буду работать над другими проектами, которые я люблю». Последний раз Уэмацу написал целый саундтрек для Fantasian в 2021 году. Тогда JRPG-эксклюзив для Apple Arcade получил от него целых 60 композиций. С тех пор музыкант написал для игр только пару заглавных тем, включая Final Fantasy VII Rebirth. Наверное, правильно все делает, ведь для настоящего творчества нужно вдохновение, а место в истории игр и музыки он себе уже давно заработал. Японская студия Metasla анонсировала игру Sea Fantasy. Несмотря на то, что в ролевом приключении упор сделан на рыбалку, это вовсе не значит, что нужно будет спокойно ловить рыбку, ведь сюжет тут, как заведено у японцев, глобальный. Два друга хотят поймать таинственное морское существо, а тем временем какой-то древний дракон планирует проснуться от спячки и, скорее всего, разрушить частично затопленный после войны мир. Из основных фишек разрабы выделяют крафтинг удочек, крючков и прочего, большой открытый мир, а также подземелья на островах. Выглядит довольно мило. И на этом на сегодня все. Не забывайте заглядывать на сайт stopgame.ru, ведь там всегда есть что-то новое. Например, можете почитать обзор Last Epoch от Кирилла Волошина, а вечерком залетать к нам с Васей на стрим пригорания. Всем удачного вторника и вкусного завтрака!